Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Макс0151. Извините, что так долго не было видео. Не понял. А где это я нахожусь? Что это за место? Факел, спасай меня. Что это за место? Так. Так, стоп, what the fuck? Откуда факел? Тут факела. А в этом что? Тоже факел. Так. Что это за фигня? О, стоп. 3 Ну-ка. Кажется, это шкаф. Я что-то не понял. Где я реально нахожусь? Ребята, если вы знаете это место, тогда напишите в комментарии, пожалуйста, что это за место. Опа. Не страшно. Что это за место? Вот. Стойте. О, кнопка. Это что такое? Это что такое? Опа. Кажется, у меня проблемы. Да, определенно. Так, ребята, короче, я выбрался. Ну, кое-как. Так, я еще не узнал, что это за место. Но оно мне как-то знакомым кажется. Опа. Ладно, давайте там. Я вернулся в одно и то же место. Прикольно. Это что за звуки? Давайте выключим свет. Так. Ай, мне страшно. Картина сломалась. Я ничего тут... Это кто рычит? Очень знакомое место. Так. Туда страховочки. Туда. Кто это тут? Ёкарный! Это что там было? Ай, лучше я потолкаю. Так, у меня факел есть. Это еще хорошо. Давайте туда пойдем. Так, выходим из моей зоны. Давайте. К стенке. Через стенку. Отойди от меня! Отойди от меня! Отойди от меня! Так, давайте вот сюда вот. Куда это я попал? Так, смотрите. А вот же тут включатель полного света. Это я выключу, пожалуй. Вот он уже не врубается. Так, на что это похоже? Я честно, я не знаю. Смотри, кровать. Похоже, еще одна спальня. Вот сюда вот посмотрим.
Так, вот чисто. Так, давайте факел. Так. Так, давайте вот так вот факел расставлять, идти и расставлять. Давайте вот сюда вот факел. Як? Ёкарный, я боюсь. Я туда больше не ногой, ребят. Ребят, я туда больше не ногой. Не. Хотя есть одна у меня одна идейка. 3, 2, 1. Блин. Вообще прикольно. Ой-ой-ой. Прячемся. Надо спрятаться. Что это? Опа. Сваливаем. Пряталка типа. Прикольная пряталка. Опа. Я на свободе? Что-то как-то легко. Давайте. Так, давайте выключим свет. На всякий. Чтоб меня не обнаружили. Вон там кто-то ходит. Так, давайте быстро. Быстро прибегаем. Прибегаем. Тут никого нету. Давайте вот сюда вот. Як? Валим. Ай-яй-яй-яй-яй. Мне страшно, мне страшно, мне страшно, мне страшно. Я туда не сунусь больше ни ногой. Я лучше свалю обратно. Где тут? Не, я не трус, ребята. Упс, если что, это не я. Блин. Чё, давайте опять поаккуратненькому так. Что-то знакомо. О! Начальная комната. Где-то никого нету. Крипер, скелеты. Хотя давайте назовем это. Вот этого персонажа мы назовем. Давайте вот этот у нас будет Фреддик. Это у нас будет Баняра. Пауки-чики. Вот это... Короче, сам по дороге придумаю. Что, кто тут есть? Давайте. Чика. Чик, ты боишься темноты? На те. Кажется, она меня спалила. Тогда сваливаем. Ран. Упс. Кажется, меня. Валю, валю, валю. Выбегаем. Пипец, ребята, меня пугает здесь, конечно. Еще раз я туда пошел. Что это за место, ребята, напишите в комментариях. Я реально не знаю. Я нубик. Я нубик. Меня не трогать. Я нубик. Я ничего не умею. Я надеюсь, что здесь где-то есть оружие. Ой, перейдем. Я забыл. Так что быстро поставить, все валим. Опс.
сразу влетаю. Так, надо еще факелов взять. Потому что я хочу обстреливать. Все, ребята, я немного тут пережду. Ребят, смотрите, что я нашел. Тут я сундук не увидел. О, нормально. Хорошо. Все, сейчас-то я им надеру. Ой-ой-ой. Нас им там 7. Нас им там 7. Так. Вон сюда вот приду. Так, ссылка сейчас тут всех. Кто тут? О, Мишка подошел. Ну иди, да вот беги. Куда ты? О, смотри, на. Че, попал? На. Че, куда? Ну стой. Обстрел. На тебе. На, ай. Ой-ой-ой, да поди не иди. Ща. Иду глушить. Ай, так. Ой-ой-ой, меня окружают. Ну идите сюда. Так, все, -1. -1. Ай. Все, сваливаем. Так, все, идем туда. Там давайте. Забираем. Тихо. Так. Чё? Выход заблокирован. Я ничего не увидел. Сейчас. Где ты? На тебя, обстрел. Так, забираем. Так, давайте теперь с алмазкой. Опаньки. Вон тут стоит. Сейчас я тут всех перестреляю. Ой. Ой. Пошел. Он ушел. Ну и все. Все руки вверх. Вы все арестованы. И ты в том числе. Стенку. Он уходит. Всех. Ты куда в атаку пошел? Так, ладно, тут компьютер. Надо отправить сигнал СОС. Так, надо включить свет. На засаду вышел. А тут у нас ничего нет. Печалька. Так, кровать, компьютер. Надо включить. Так. Так, захожу сюда. Так, мышка. Так. Так, ага. Вот так. На помощь. Пожалуйста, спасите меня. Отправить. Так. Так. Кликаем.
Мгм. Это... Я выхожу опять на охоту. Кого бы мне сейчас... Эй, ты! Руки... Воу-воу-воу. На отступление. Ты в драку пошел. Я тоже в драку. На тебя под... Пока ж никого. Так, никого я пока что не вижу. Пока что никто не обнаружен. Повторяю, никто не обнаружен. Обхожу все комнаты. Стоять! Стоять! На тебя нацелен лук. Сдавайся. Нет! Сдаешься? А мне пофиг на тебя. Ты что, сидел? А ну руки вверх, говорю. Да я... Руки. Опаньки. Точнее, тут же еще кто-то ходит. Так. Так. Стоять! Так, нападение. Нападение слева. А, воздушная артиллерия. Вау-вау-вау-вау. У меня тут нападение. Свалите. Так, нападения сзади нету, все. Вау-вау-вау, в атаку идет. В атаку. Я тоже иду. Отступаю. Так, тут вроде никого нету. Вау-вау-вау-вау-вау-вау. Ну все, сейчас вы... А, куда? Ну все, иди сюда. Сваливаем. Валим. Все. Все, ребята. Сегодня у меня был просто, ну как сказать, просто зашибительный день. Я, короче, не знал, что я сюда вообще попаду. Я просто вот на этой кровати проснулся, которая сзади, вот на этой. Просто проснулся, встал. Я откуда знал, что я тут появлюсь? Меня кто-то оттащил. И не забудьте написать в комментариях, что это за место. Я так и не понял. Я в первый раз вижу это место. Первый раз. Пожалуйста, ребят, напишите в комментарии. Я надеюсь, вы знаете, что это за место. А пока что. Всем спасибо за просмотр. Огромное спасибо за просмотр. С вами был я, Максим0151. Всем спасибо за просмотр и всем пока-пока. Блин, хороший момент не получился. Короче, всем пока-пока.